Okay, so let's start. Так, ну давайте сейчас все-таки начнем. Значит, но я хочу сделать одно небольшое объявление. Okay, little announcement. You know that one of the field of our activity, it's research in cancer. And you've seen we have many data in cancer. We have ongoing research for many, many decades now. We have many papers published. And so it's really very important from all point of view. Ну и вы знаете, что у нас вот одно из направлений наших исследований важное, это исследование онкологии. И мы действительно в этом направлении все время постоянно работаем, уже много десятилетий. И поэтому это действительно очень важная тема. So one of the topics in this field, I'm in particular the member of supervising board of national fund for helping oncological children. Ну и вот я вхожу в состав организационного комитета общества попечителей онкологических детей. This society, it is run by top-level Russian oncologist, children oncologist. This is main oncologist, main child oncologist of St. Petersburg and main child oncologist of Leningrad area. So that's professors of highest level. And for all their life, they work in this field. Ну и вот это возглавляется профессорами, которые главные онкологи Санкт-Петербурга, Ленинградской области. И, естественно, это люди, которые всю жизнь в этой области. And they do what they do. They go to different parts of Russia with lectures for pediatricians about oncological danger for children. Ну и вот они ездят по стране с лекциями по онкологической опасности для детей. And of course, this society has some grants, but very little, so it's a lot of activity, and of course, they need support. I tell you why, because over there in the hall, they sell some toys. And if you buy those toys, money comes to this society. Ну и вот я это говорю, потому что там в холле они вот игрушки какие-то свои продают, и вот все деньги, которые они выручают на этих игрушках, это идут вот в это общество, в помощь онкологическим детям. So if you buy this little toy, you will help oncological children. Поэтому если вы купите эту игрушечку, вот вы детям как-то поможете. And another topic, this is water. Again, this is different types of water by Stelmas company. And Dmitry, he makes Morozov, he, after the break, he will make his presentation about this water. But you are very welcome to get this water. So it's free, it's open. So you are very welcome, and it's very good water for health. Okay. So, and now, as we mentioned water, I need to give word to the main specialist, world specialist in water study, in water science, who are well recognized in the world as really top level, one of the top level leaders in water science. And Vladimir Vayekov, he is his main topic. Спасибо большое. Thank you very much, Konstantin. For invitation to this outstanding event, though not so many people, but people of very high rank gathered together here. Большое спасибо, Константин, за приглашение принять участие в этом очень интересном, как всегда, собрании. И хотя людей не так уж безумно много здесь, но тем не менее это собрались люди, которые действительно заинтересованы в повышении качества и продолжительности счастливой и здоровой жизни. And this year, Konstantin again asked me to give a talk devoted to so-called ultra-high dilutions, but in fact to the problem of homeopathy. И в этом году снова Константин попросил меня прочитать лекцию, которая касается так называемых сверхвысоких разведений, а на самом деле проблем, связанных с гомеопатией. And it happened so that 2 weeks ago I participated in London in the World Conference for Homeopathy Research. Where 350 people from 25 countries got together near the Tower Bridge.
И так случилось, что две недели назад я участвовал в международном конгрессе, посвященном исследованию в области гомеопатии, где собралось 350 человек, больше, чем из 20 стран. И there were about 40 talks there devoted to clinical homeopathy, to veterinarian homeopathy, to agricultural homeopathy, and also to the problems which homeopathy now meets in the in our world. И там были, так сказать, доклады, посвященные, естественно, и клинической гомеопатии, и медицинской, и ветеринарной, и сельскохозяйственной гомеопатии, связанной даже с окружающей средой. Но также довольно много было посвящено тем вызовам, которые встречает гомеопатия в сегодняшнем мире. Probably you all know that during the last 5-6 years there was a great violence against homeopathy in mass media. Может быть, вы, так сказать, знакомы с тем, что в последние почему-то там 5-7 лет в средствах массовой информации так сказать, буквально резко возобновились нападки на гомеопатию. And from this, because of this, it becomes really important to understand if it is a real something, a real practice which really helps people, or it's some kind of fake. И вот из-за этого, этих, так сказать, нападок действительно требуется выяснить, действительно ли является гомеопатия каким-то реальной практикой, которая может помогать громадному количеству людей, или это просто некий фейк. And many people now, during this attack, start to believe that homeopathy has nothing to do with reality. Из-за этих атак очень многие люди сегодня начинают, которые не встречались с этим, получают эту информацию и начинают думать, что гомеопатия is no more effective as they write as than a placebo, and it is written in the most in the source which is considered to be for layman people in science especially the major source of information. Википедия сегодня является чуть ли не главным источником научной информации для подавляющего большинства людей, которые так или иначе связаны с наукой и практикой. Если их что-то интересует, они сразу лезут в Википедию. And I took these few excerpts from the article devoted to homeopathy from Wikipedia, and this page was last edited on the 22nd of May this year. Это самые новейшие сведения, where it is written that homeopathy is a system of alternative medicine. That's okay. But it is no more effective than a placebo. То есть они ничуть не более эффективны, чем плацебо. Homeopathy is a pseudoscience, a belief that is incorrectly presented as scientific. Значит, что это псевдонаука, это некая вера, которая, так сказать, представляется как научная, очевидно, не очень хорошими людьми. And гомеопатия – это не есть, так сказать, настоящая система лечения, поскольку ее догмы, ее положение о том, как лекарственные вещества, болезни, человеческое тело и так далее, они противоречат широкому спектру открытий в биологии, даже психологии, физике и химии. So that is the major burden on homeopathy. Это, так сказать, тот груз, который навешивается на гомеопатию. И на этой конференции, на которой я был, на этом конгрессе, там, по крайней мере, 5 больших докладов было посвящено, в общем, разоблачению вот этого положения. And at this congress, which I participated 2 weeks ago, at least 5 very big talks were devoted to dismantle what is written here in Wikipedia for most people. Now, homeopathy is no more effective than a placebo. Значит, везде практически говорится сегодня, что гомеопатия ничуть не более эффективна, чем плацебо. И, так сказать, человек, который принимает лекарство или принимает сахарную пилюлю, может так сказать, чувствовать себя достаточно хорошо. И drug, homeopathic drug and placebo are the same from the point of view of these people. С точки зрения, так сказать, тех,
тех, кто отрицает гомеопатию, гомеопатические лекарственные препараты ничем не отличаются от пустышки. But in order, and here is a lot of truth. И в этом действительно много правды, потому что когда пациент идет к врачу, то немалая доля результата, хорошего результата, зависит от его собственного, так сказать, его собственного отношения как к врачу, так и к методу лечения. And here is a lot of truth here, because when the patient comes to a medical doctor, a lot of effect would depend upon his relationship to this medical doctor and in his belief into what he is given is will really help him. But is the homeopathy only thing which is plucked by placebo effect? И но только ли гомеопатия страдает от плацебо эффекта? In fact, placebo effect now is very widely distributed all over medicine in general. And I would like to show you only two examples. На самом деле эффект плацебо, как показывают исследования новейшие, сейчас становится все более и более важным при практически любых медицинских процедурах. И одна из свежих работ на эту тему, хотя история довольно старая, касается антидепрессантов и эффекта плацебо. Antidepressants, these are medical drugs which have the one of the greatest markets for drugs in the United States, for example. These are many, many, many tens of billions of dollars on cent. No, I'll speak something English and not translate everything into Russian and English because you read yourself. Но анализ опубликованных данных по антидепрессантам и данных неопубликованных, unpublished data is data which is hidden by pharmaceutical companies and not given to the public. But nevertheless, it was given to the authors of this research. Но эти данные, не опубликованные фармацевтических компаний, попали в это исследование, говорит о том, что большинство, если не все, положительные эффекты от антидепрессантов самых разнообразных, Prozac, for example, is one of the most well-known antidepressants, благодаря эффекту плацебо. But what is the difference between placebo and antidepressant as a drug? По крайней мере, плацебо может помочь, может не помочь. Placebo may help or may not help. But the real drug, вместо того, чтобы вылечить депрессию, в очень немалом проценте случаев популярные антидепрессанты могут индуцировать, так сказать, более глубокую депрессию, эффект побочные эффекты. Менее хорошо известно эффект плацебо при в медицинских интервенциях, о которых вообще мы не думали. Much less known about the placebo effect in surgery. There are sham surgery operations, for example, operations on the knee, when they substitute the wasted joint for an artificial joint. Например, гораздо менее известен эффект плацебо при хирургических операциях, таких, например, широко сейчас распространенных, как замена дефективных суставов при артритах, артрозах на искусственные суставы. И вот данные одной из больших последних работ, из которой говорится, что анализ результатов, результатов по крайней мере на 277 пациентах, которые были разделены на две группы, это было слепое рандомизированное исследование, показало, что притворная операция у этих пациентов в ортопедии столь же эффективно, как действительная операция в отношении снижения боли и улучшения качества жизни больного. Основная разница. So the major difference between sham operations on the knee and on the
on other joints in orthopedy and real operation, that you don't pay for this artificial joint, which is very, very expensive. Что вообще говоря, не надо платить за, вы получаете тот же результат, не покупая из сверхсовременных материалов соответствующий протез. So, placebo effect is as good and as important both for homeopathy and not for homeopathy. And I am now will try to speak about, and the rest part of my talk will be devoted to a major accusation of homeopathy, that it is a pseudoscience. Believe that is incorrectly presented as scientific. На самом деле плацебо-эффект не является, так сказать, исключительно отметиной гомеопатией. Помогает плацебо для пациента, слава богу, ему помогло плацебо. But возникает вопрос, действительно ли гомеопатия, ее догмы о том, как лекарства гомеопатические и так далее, противоречат законам биологии, физики и химии. The major accusation is that homeopathic drugs are just empty drugs, just placebo. They do not differ from from water, which is used, for example, for potencies. И главное обвинение в гомеопатии, здесь споры могут быть по поводу того, помогает или не помогает в медицинском отношении, но то, что догмы гомеопатии противоречат биологии, психологии, физике и химии. First, I would like to say that homeopathy is a pseudoscience. Has nothing to do with reality. Название гомеопатии псевдонаука не имеет никакого отношения к реальности. Гомеопатия, как и хирургия, никакая не наука, это практика. Homeopathy as surgery is not science at all. It is practice. It is much more close to art. As people who are practicing medicine very well know. But homeopathy should be based on some foundations. Но гомеопатия как искусство должна быть основана действительно на каких-то физических и химических принципах. And why homeopathy is rejected? Homeopathic drugs are rejected by modern medicine. Но почему гомеопатические лекарственные препараты отвергаются современной с ортодоксальной медициной? Потому что, как многие из вас, большинство из вас, конечно, знает это, гомеопатические препараты готовятся с использованием особой техники. Используется некий широкий набор природных или сейчас синтетических веществ, которые экстрагируются водой или водным этанолом. Эти экстракты называются MADA tincture. И затем они подвергаются последовательным sequence dilution в том же самом растворителе водой или водным этанолом с разведениями десятичными, тысячными и так далее, вплоть до разведений, когда сверхвысокие разведения могут быть практически лишены тех молекул, которые были в исходном материале. So the major accusation of homeopathy is that the final dilutions may be devoid of practically a single molecule of original material. Очень важен еще момент при приготовлении этих препаратов, это так называемое встряхивание или потенциирование соответствующих разведений. Saccation is a very important part of this preparation of this homeopathic drugs. Сверхвысокие разведения могут практически не содержать молекул исходного материала, и с точки зрения современной биологии такие препараты представляют собой чистый растворитель и не могут оказывать никакого действия. So from the point of view of the so-called laws of biology,
These preparations should not contain any original substance, and that's why homeopathy should challenge the major postulate of contemporary biology. Из-за этого гомеопатические препараты не должны с точки зрения основного постулата современной биологии, молекулярной биологии, оказывать какого бы то ни было действия, потому что все биологические процессы с точки зрения этого постулата основаны на специфических локальных взаимодействиях биомолекул, которые представляют из себя разнообразные частицы, но эти частицы могут, так сказать, взаимодействовать друг с другом по аналогии, по принципу ключ-замок. So the major principle of interactions in biological systems, in living systems of biomolecules, is local recognition in the key and lock. For example, here is key and lock. This is a ligand, a hormone, a neurotransmitter, a substrate of the enzyme. This is just another molecule which should be recognized by its receptor. Любая биологическая молекула должна быть узнана соответствующим рецептором, и это вызовет биологический эффект. So if there is no such a ligand, and such a ligand is absent in homeopathic, in high homeopathic dilutions. И если нет такого лиганда и в большом разведении, при большом разведении такого лиганда может не быть в гомеопатическом препарате, за счет чего будет он действовать? How can it work in principle? Гипотеза ключ-замок, this hypothesis is more than 100 years old, and it is really supported by some empirical data. Конечно, существует множество указаний на то, что существует реальное взаимодействие лигандов, молекулы взаимодействуют друг с другом. But on the other hand, this is not the only, probably the only mechanism of interactions of molecules in biological systems. Но с другой стороны, существует много биологических фактов и явлений, связанных с биологической регуляцией, которые не объясняются вот этим вот самым принципом ключ-замок. И существует большое количество эмпирических данных в биологии, физике и химии, которые были получены в течение последнего столетия, которые говорят о том, что существуют и альтернативные взаимодействия в биологии. So the discussion now, this dispute, or the quarrel, I would say, is about the problem if this very high dilution, which was obtained during dilutions and potentiation, is different from the solvent with which this dilution was performed, or is it the same as water, or is it different from water? То есть, другими словами, все споры вокруг того, представляют из себя гомеопатические препараты что-то особое или, так сказать, являются, ничем не отличаются от растворителя, которым проводились эти разведения, являются ключевым вопросом. So this is a key question in order to believe or not to believe if homeopathy has physical and chemical foundation. Если гомеопатическое разведение очень высокое не отличается от воды, if no homeopathy is illusion, тогда гомеопатия действительно чистая плацебо. Но если есть отличие между разведением и соответствующим растворителем, то у гомеопатии хотя бы в принципе есть научное объяснение, научное обоснование. In fact, studies of in order to answer this question, we should answer two empirical data in the field of if there is activity in placebo-free systems, то есть можно ли
увидеть, отличается ли это разведение сверхвысокое от растворителя по его биологической активности на системах, где не может быть в принципе никакого эффекта плацебо, на, например, клеточных культурах или на, так сказать, животных, на растениях. И второй вопрос, отличается ли этот препарат гомеопатический от воды по своим физико-химическим свойствам. So if we should answer empirically, experimentally on two questions, if there is activity in placebo-free systems or if there is difference in physico-chemical properties between these two solvent and potency. Так вот, исследование более чем уже почти 150-летней, так сказать, давности, которые были проведены на системах, не связанных с медицинским применением гомеопатических средств гомеопатами, показали, что первые работы, которые доказывали, что сверхвысокие разведения в степенях, которые превышают 10⁴-24, в степенях, которые превышают концентрацию одной молекулы на литр, могут действовать, были получены еще в 1881 году Егером в Германии. У нас нет времени останавливаться на конкретном описании этих экспериментов, но он использовал в некоторых случаях разведение безумные, совершенно только немцы. I suppose only Germans can make such a job to make dilution 10⁴-1000. So if you just imagine, even if you have centimol dilutions, если даже используют сотенные разведения, сколько, how many dilutions should be performed in order to get such a potency? So Jagger has received this data more than nearly 150 years ago. And what is important, that his paper was very widely distributed in scientific literature, and one of the founders of chemistry, Russian scientist Butlerov, и один из основателей химии, который познакомился с работами Джегера, он написал статью большую, в которой выступил в защиту того, что такого рода препараты, такого рода разведения должны обладать биологической активностью. Не все объясняется принципом ключ-замок, который тогда еще был неизвестен. So Jagger's paper produced a very high effect upon the scientific community, and one of the founders of chemistry, Russian chemist Butlerov, by the way, he proclaimed the system of chemical bonds, so how molecules can be united to each other. He wrote a paper in which he has shown that not only direct interactions of molecules can lead to some effect, but also their action at a distance can also work. And this paper was published in this 1881. И статья Бутлерова была опубликована тогда, в 1881 году. After these original papers, there were many, many other studies of action of homeopathic drugs on placebo-free systems. После этих первых работ было опубликовано много других исследований, в которых было показано, что гомеопатические препараты могут обладать активностью при очень высоких степенях разведения. And here I give only the list of Russian scientists who participated in this research, though they made a very important works. For example, Nikolai Kravkov, he studied the effect of histamine, potassium cyanide, and sodium nitrate in very, very high dilutions on animal models. And he published a paper in Russian and in German. What is important, Nikolai Kravkov until now is considered to be a founder of Russian pharmacology.
This is not just some unknown scientist, this Кравков. Кравков, Николай Кравков не какой-то случайный малоизвестный ученый. Существует сегодня фармакологический журнал, выпускаемый там бывшей Академией медицинских наук имени Кравкова как основателя фармакологии в России. То есть это не случайный совершенно человек. There are other persons. Shangin Berezovsky probably for many Russian people his name is very well known as a bard. The name Shangin Berezovsky может быть многим известен как, так сказать, не только крупный ученый, но еще и музыкант, бард, его песни до сих пор поют. So this papers were part of a lot of papers which were published until now. И к 2019 году было опубликовано уже несколько аналитических обзоров большой литературы, из которых следует, что подавляющее большинство высококачественных экспериментов демонстрирует, что вот эти вот сверхвысокие разведения могут обладать специфическими эффектами на самые разнообразные биологические системы. And now I'm just moving to our time. And in our time, especially in Russia, there was a very big group in the very respectful Institute of the Russian Academy of Sciences, which was headed by Professor Елена Бурлакова. И вот в наше время существовало в течение, продолжает существовать, правда, уже немножко в задавленном состоянии, большие группы лабораторий в Институте биохимической физики в Москве, которые проводили исследования сверхвысоких разведений, начиная с 80-х годов. Они публиковали десятки работ, было опубликовано много диссертаций, защищено кандидатские, докторские диссертации. И было показано там, в частности, что в одна из первых их работ, что биологически активное вещество, антиоксидант, оказывает максимальный эффект 10 минус 15 моля. So this concentration is much lower than can be explained by key and log, key and log action. В течение нескольких десятилетий интенсивного исследования Бурлакова и ее помощники, by the way, in Burlakova's institute three dissertations, PhD dissertations, which I supervised, were defended during the last years. Кстати говоря, в институте Елены Борисовны Бурлаковой было защищено три диссертации под моим руководством по сверхслабым разведениям. И таким образом они показали Бурлакова и соавторы, используя десятки природных и синтетических биологических соединений, что они могут влиять на самые разнообразные тест-системы, где эффект плацебо просто бессмысленно даже привлекать, от изолированных клеточных мембран до лабораторных мышей и животных. И я в качестве примера приведу одно из соединений, которое было синтезировано в этом институте и попало в фармакопею, российскую фармакопею. And as an example, I will give the, I will tell about only one compound from dozens which were tested there, which is called potassium phenazan. This is a synthetic compound which has a very, very wide spectrum of biological activity. For example, one of its effects is very significant life prolongation in mice. Один из эффектов этого синтетического соединения – это существенное увеличение до 30-40% продолжительности жизни у мышей. So here is the typical effect of this potassium phenazan on the enzyme. Берется фермент, изолированный фермент, который называется протеинкиназа. К нему добавляется это потассиум феназан, и он в нормальных концентрациях активирует этот фермент. So under, in the normal concentrations, when there is potassium phenazan in a test tube, it activates this enzyme protein kinase. Then you decrease, here is the dose, doses of potassium phenazan concentrations. Then the effect disappears, затем эффект исчезает. And what is interesting,
under very low concentrations, it begin not to stimulate, but to inhibit this enzyme. So already concentration is much lower, and from biochemical point of view, this so-called hormesis effect, it's very difficult to explain. С биологической, с точки зрения молекулярной биологии, биохимии, вот этот эффект ингибирования низкими дозами объяснить практически невозможно, его и не объясняют. And, но при дальнейшем снижении его концентрации, это уже близко вот, к так называемому числу Авогадро, снова наблюдается стимуляция. And when you again dilute it further and further, again you see stimulation by this not already by this molecule, because practically there is no molecules here, but there is stimulation of the enzyme. И возникает вопрос, может ли в принципе вот этот вот основной биологический догма, ключ-замок, объяснить активацию 10 в 9, ну то есть миллиарда молекул фермента, которые присутствуют в пробирке, теоретически одной молекулой вот этого маленького вещества феназана, потассиум феназан. So from the concept of key and lock, you need to explain how one key can open 1 billion of immediately at one and the same time open 1 billions of locks. So it is just a fairy tale. В общем-то, это сказочное, так сказать, объяснение вот этого самого эффекта. Of course, Burlakova and her team, and we also who participated in this work, Burlakova и ее команда, и мы тоже, кто участвовали в этой работе, думали о том, а как, собственно, может быть механизм действия вот этого препарата, когда молекул там практически нет. И один из российских академиков, один из российских ученых, Александр Иванович Коновалов, когда он сам столкнулся в своей практике с действием сверхвысоких разведений, обратил внимание на комплекс работ Бурлаковой и задался вопросом, а что, собственно, из себя представляет вот этот препарат, который с точки зрения обычной химии ничем не должен отличаться от воды, в которой проводилось это разведение. So one of the Russian members of the Russian Academy of Sciences, one of the most authoritative chemists in Russian science, Professor Konovalov, when he himself in his practice was challenged by the effects, biological effects of ultra high dilutions of compounds which he synthesized, he paid attention to the works of Burlakova, of others, and he asked the question, how can this very high dilution, which doesn't contain diluted compounds, solutes, can affect? So he wrote such a, in his original paper, when he started to study these biological effects and physical chemical effects, he made such a statement. И когда он обратил на это внимание, он пришел к выводу, что там, вообще-то говоря, не должно быть, что чем-то должен отличаться растворитель от обычного растворителя после этих разведений. И он написал, что мы разделяем общепринятую точку зрения, что число молекул активного вещества в сверхвысокоразведенных растворах столь мало, что оно не может индуцировать биологические эффекты. Но биологические эффекты индуцируются. И возникает вопрос, может быть, сверхвысокоразведенные растворы не являются растворами с той точки зрения, как мы это учим в школе, в университете, что такое раствор. So his major question was, probably these ultra-high dilutions are not solutions in principle, they are something else. And in order to see if they are something else, not just solutions, he decided to use the technique which is widely used for study of aqueous systems in many, many laboratories in the world. И для того, чтобы понять, отличаются ли вот эти сверхвысокие разведения от обычного растворителя, он стал использовать стандартные лабораторные подходы, лабораторное оборудование.
И в частности такое оборудование, которое называется динамическое светорассеяние, Dynamic Light Scattering. Эти приборы идентифицируют присутствие частиц воды и в воде и измеряют их размеры, а также их поверхностный заряд. То есть, другими словами, меряется мутность воды. Но только мутность такой воды, в которой обычными стандартными приборами никакой мути вы не увидите. Вот как вот like in this bottle of water, it is this bottle of water doesn't scatter light. With usual eye, you cannot see any scattering. It is transparent, она прозрачна, эта вода. Но если использовать этот dynamic light scattering, наверняка здесь будет обнаружиться присутствие какого-то количества малых частиц. Another method, nanoparticle tracking analysis, другой метод, который тоже позволяет не только увидеть присутствие каких-то очень маленьких частиц. Размеры, кстати, 0,6 нанометра – это размер нескольких молекул воды, до размеров 6 микрон, а это 6 микрон – это большая бактерия. То есть вот позволяет увидеть такой диапазон вещей. Значит, метод кондуктометрии, измерение электропроводности соответствующих растворов, измерение pH, то есть кислотности среды, поверхностное тяжение и так далее. И вот когда он применил к веществам, широкому набору веществ эти методы, он обнаружил, надо сказать, что не впервые, но таких исследований еще было, кроме него, сделано 2-3 в мире, но он провел наиболее систематические исследования. So when he applied the standard technique to study this very high dilution, he discovered that this very high dilution contained in them something which he called nano associates, что после очень высокого разведения в этих высоких разведениях присутствовали какие-то частицы, которые он назвал наноассоциаты. For example, again, returning back to this potassium phenazan molecule, the diameter of this molecule is 2 nanometers. It is a very small molecule. But after its dilution 10 power 18 times, which should be considered as completely pure water, there are particles in this dilution which has the size of 450 nanometers. So these particles cannot consist of potassium phenazan molecules because there is just dilution tremendous. So there are some other particles which may be only particles which consist mostly of water. То есть, другими словами, было обнаружено, что в вот этих сверхвысоких разведениях происходит не превращение этой воды просто в суперчистую воду, а в этой воде начинают появляться, образовываться частицы, которые на самом деле могут состоять в основном только из воды, ну и, возможно, газов, которые, собственно, есть в воде. And probably some gases which are also in this water. So it was shown that after, just to return back to this effect, dose response, если вернуться к действию фенозана биологическому, то вот здесь появляется его биологическая активность, здесь отрицательная биологическая активность, и снова появляется биологическая активность. So this biological activity depends upon dilution in a wave-like manner. Биологическая активность зависит от разведения в колебательном режиме. And here you can see that the diameter of nanoparticles also changes in varies not monotonously, but in a wave-like manner. И размеры наночастиц тоже варьируют при последовательном разведении, становятся то больше, то меньше по своим размерам, но они всегда там присутствуют. So what these nanoparticles, what properties they have? Какие свойства этих наночастиц? И вот выяснилось, что эти наночастицы, которые есть вот в этой самой, присутствуют в этой воде, они несут отрицательный заряд. They are charged negatively.
What can it mean? It's also very strange. Phenazan itself doesn't carry any negative charge. Water should not carry negative charge, but nanoparticles, they carry negative charge. So these are water, but very special water of these nanoparticles. So they are charged negatively, while at higher dilutions, there are particles will go further, return further to these particles in normal solutions, which are charged positively. Еще очень интересно, значит, в обычном растворе этого феназана калия появляются частицы, которые заряжены положительно. При дальнейшем разведении они становятся заряженными отрицательно. И, в общем, вот, так сказать, падает, и их заряд достигает минус 20 милливольт. Это очень сильно отрицательно заряженные частицы. So, the first point, in very, very high dilutions, with very, very pure water, there appear some particles which are not just water molecules, not dispersed water molecules. То есть первый вывод – это то, что при таких вот последовательных разведениях получаются возникают какие-то частицы, где не может быть ничего, кроме воды и каких-то газов, которые не представляют из себя рой молекул воды, они достаточно стабильные, и которые заряжены отрицательно. But the whole dilution is also different from usual water. Но и само по себе вот этот раствор отличается от обычной воды. Электропроводность этого раствора намного выше, чем электропроводность раствора, которым разводят исходное вещество. So electrical conductivity is much higher than electrical conductivity of water with which these dilutions are performed. So that tells you that already gives you indication that this is not a usual solution. This is something else. Поверхностное натяжение, surface tension, also changes in a not very predictable manner. It is either the same as in water, and then it drops down, and so on. То есть, другими словами, оказывается, что эти сверхвысокие разведения по многим своим свойствам отличаются от того растворителя, которым проводится это разведение. So in general, it means that these high potencies are really different from a solvent which is used for these dilutions. Now, мы говорили о том, что на примере вот этого одного вещества феназана калия. В действительности было изучено более сотни самых разнообразных веществ. In reality, Konovalov's group, they studied the properties of high dilutions of more than 100 of very, very different compounds, very, very different chemical compounds and biological compounds, like antioxidants, antiseptics, neuromediators, vitamins и так далее. Масса разнообразных веществ было изучено. И был получен один, тоже еще очень важный результат. And a very important result was obtained. It turned out that about 25% of solutes do not form nano-associates, and their properties are not different from the solvent. И оказалось, что из этой примерно сотни соединений, которые использовались для разведения, примерно у 25% не было никаких отличий, то есть вот они полностью отвечали представлениям стандартной физики и химии. Вы разводите некое вещество, и его электропроводность этой воды уменьшается, никаких наноассоциатов не образуется, поверхностное натяжение такое же, как у чистой воды. So what is the difference between those compounds which could perform these paradoxical effects and those who just behaved as it was expected from the textbook of chemistry and physics? И в чем разница между теми соединениями, которые оказывали такое парадоксальное действие, их сверхвысокие разведения были парадоксальными, и те, которые не оказывали?
There is no the just definite answer to this question, but what was noticed that those compounds which do not have high in low dilutions highly definite biological effect do not give nano-associates. То есть те соединения, которые не проявляют биологической активности при нормальных разведениях, высоких разведениях, там не появлялись наноассоциаты. А те соединения, которые были очень на них химически похожи, например, салициловая кислота или аспирин, они оказывали их сверхвысокие разведения, обладали вот этими самыми парадоксальными свойствами. So this is the internal control. Это и есть внутренний контроль для всей этой, всего этого исследования. The same operations for benzoic acid and salicylic acid. Here no nano-associates, no paradoxical properties of solutions, and here there are nano-associates and paradoxical properties of solutions. То есть, другими словами, это внутренний контроль, который говорит о том, что это не просто процедура, которая приводит к появлению таких особых свойств. But recently, it turned out that not only ultra-high preparations, ultra-highly diluted preparations behave illegally. Но в самые последние годы, 10, примерно 15 лет тому назад, выяснилось, что все, что мы учили о растворах в школе и в университете, все больше и больше начинает подвергаться сомнению с экспериментальной точки зрения. То есть, другими словами, даже обычные растворы нарушают законы поведения, которые их обязывают вести, так сказать, как их обязывают вести учебники в учебниках для водных растворах. Выяснилось, что it turned out that normal aqueous solutions of virtually all known substances, from solutions of salts to solutions of high molecular weight compounds, are outlaws as well. То есть, другими словами, самые обычные растворы тоже не являются растворами. I can give you such one example. For example, when you dissolve a teaspoon of sugar in water and mix it and you get this solution, you believe from school, from university textbooks, that all molecules of sucrose are distributed evenly in this solution. То есть, другими словами, если вы растворили с чайную ложку сахара в стакане воды и размешали это полностью, вы верите, что молекулы сахара распределены равномерно по всему объему. Это и есть представление о нормальном растворе. So this is just the general concept how the normal solution should behave. Но в действительности было обнаружено, что после некоторого времени молекулы, растворенные молекулы, начинают сближаться друг с другом и образуют то, что мне, так сказать, я предпочитаю называть облаками. But in reality, what happens that after initial distribution, more or less even distribution of this sugar in this solution, these molecules begin to somehow attract each other, and they begin to behave as water vapor behaves in the sky. You see, from no usual point of view, water vapor should be distributed evenly, but we see that the clouds appear in the sky. So water molecules somehow begin to attract each other, and these clouds are not water, they are clouds. Also think about this. И, так сказать, задуматься над тем, что облака – это не вода, а это облака. This is a very special state of water. When this rain falls from these clouds, then it is water already. But from these clouds there is no rain, now at least. So it turns out that normal solutions also give these clouds. То есть в нормальных растворах также появляются облака растворенных веществ. And here I give you example again, returning to this phenazan, potassium phenazan, not to give different compounds because all behave the same.
для того, чтобы показать, что это происходит и при обычных растворах. Вот пример на том же самом феназане калия. Вот его нормальные концентрации. 1 миллимоль, 10 и так далее. Это нормальные концентрации, когда можно померить количество молекул в этом растворе, высушить и определить их хроматографически и так далее. А здесь размеры наночастиц, которые в этом растворе образуются. Potassium phenazan should be freely soluble in water. Феназан калия должен быть легко растворим в воде and behave like sugar, for example, и вести себя как тот же соль или сахар и так далее. Но маленькие наноассоциаты образуются при самой высокой его концентрации, а когда концентрация снижается, то образуются более крупные частицы. And we have here a paradoxical behavior. Мы уменьшаем концентрацию вещества в воде, и эта концентрация при уменьшении феназана калия здесь в 10 раз меньше. At this point there is 10 times as less potassium phenazan in this solution, 100 times as less, 1000 times as less. But these clouds, which contain, of course, not only phenazan calia, but mostly now water, they become larger and larger. So clouds begin to grow when you dilute this solution. So this normal already physical chemistry, or I would say the very advanced contemporary physical chemistry, tells us that there are clouds appear in normal solutions. Обычная физико-химия сегодняшняя, современная, говорит о том, что образуются облака в нормальных растворах. But then you begin to dilute it further and further, and here is no phenazan calia here at all. И дальше мы начинаем снова растворять, и там уже появляются эти наноассоциаты. So nanoassociates appear here. And here is the question. What is the difference between these clouds, which appear when you have a lot of compound here, and these nanoassociates, for example, here, very big one, when there is no this compound at all? Is there any boundary between normal concentrations and these abnormal concentrations, very low concentrations? So in order to show that there is this boundary, I would like to make such a statement. Прежде чем перейти к тому, что сказать, что такая граница между нормальными растворами и сверхвысокими разведениями существует, я хотел бы сделать следующее заявление. Что с концепцией в учебниках, по которым мы продолжаем, я думаю, еще долго будем продолжать учить студентов, that textbook concepts which our students are taught and will continue, unfortunately, to teach them these concepts for long period of time, которые касаются свойств даже обычных водных растворов, требуют пересмотра. So we are in the science of solutions, we are on the brink of like Copernican revolution in chemistry. На самом деле мы сегодня находимся в физической химии растворов, а собственно все растворы, что, так сказать, нас окружают, пересмотра, который близок к коперникианской революции в астрономии. Окей. Так вот, есть ли границы между нормальными растворами, которые содержат вот эти вот большие облака, их называют доменами, и сверхвысокоразведенными системами, в которых присутствуют наноассоциаты? И было показано и подтверждено другими авторами. So it was shown by Konovalov and it was also observed by other authors that these nanoassociates may originate only when this water or these solutions is influenced by environmental electromagnetic fields. То есть все эти парадоксальные свойства растворов сверхвысокоразведенных появляются только тогда, когда эти сверхвысокие разведения находятся при действии внешних электромагнитных полей, которые пронизывают все пространство, в котором мы обитаем. Вы делаете, for example, you take some solution, then you take from this make from this solution serial dilutions, and one dilution you stand just put on the table, laboratory table,
and another you shield from the environmental magnetic and the electromagnetic fields. For example, вы берете, делаете раствор некий, дальше делаете его сверхвысокие разведения, одну порцию оставляете на лабораторном столе, а другую ставите в ящик или, так сказать, в коробку, где он полностью практически экранирован от земного магнитного поля и электромагнитных полей. И выясняется, что тот препарат, который был экранирован от внешних электромагнитных полей, никаких наноассоциатов не дает. Its red color shows that there is no nanoassociates if this ultra-high dilution was shielded from external electromagnetic fields. Unlike just usual approach, when you get these serial dilutions, and these samples are affected by environmental electromagnetic field. But these domains are present in both in both preparations. Итак, облака как таковые образуются и в том, и в другом препарате, независимо от того, с экранированный или не экранированный препарат от внешних электромагнитных полей. Но при разведении для фенозана калия ниже 10⁻⁷ моля наноассоциаты в экранированном препарате не образуются. Они образуются только в том препарате, который подвергался действию внешних электромагнитных полей. Но не только наноассоциаты. На самом деле было показано, so in fact, not only nanoassociates do not appear in these preparations. These preparations do not which were shielded, they do not differ from normal water, neither in their conductivity, electrical conductivity, nor in pH, nor in surface tension и так далее. То есть, если электромагнитный препарат экранирован от внешних электромагнитных полей, все парадоксальные свойства, характерные для сверхвысоких разведений, исчезают, включая появление наноассоциатов, флуктуации электропроводности, pH, поверхностного натяжения. И there is no time to go deep into details. Also, these ultra-high dilutions, they lose completely their biological activity. То есть сверхвысокие разведения, которые были экранированы от внешних электромагнитных полей, они не проявляют той биологической активности, которую бы они проявляли, если они не были от этих внешних полей экранированы. Таким образом, so the, at the beginning of my talk, the question was asked. Maybe highly diluted solutions are not solutions at all. Может быть, так сказать, эти сверхвысокие разведения – это и не разведение вообще? And the answer is yes. И ответ – да. Это не растворы вообще. Новые данные свидетельствуют, что большинство водных систем вообще не растворы в классическом смысле этого слова, а они самоорганизующиеся дисперсные системы. They are self-organizing dispersing systems. То есть, другими словами, когда мы имеем дело вот со всеми этими системами, которые стоят здесь на столе, это не просто статические растворы. Это самоорганизующиеся, они меняются во времени, дисперсные, то есть они включают в себя не только растворитель. Дисперсные системы – это гетерогенные системы, которые состоят, по крайней мере, из двух фаз, как вот облака, небо состоит из двух фаз облаков и влаги, которые находятся между облаками. Две фазы с сильно развитой поверхностью раздела между нами, множественными разницами потенциалов, что делает эти системы неравновесными. Ну и отсюда следует такой вывод, что серийно разведенные с потенциированием. By the way, I didn't mention, I need to mention now, in order to get all these phenomena, nanoassociates and so on, potentiation at each step was needed. Saccation at each step was needed. То есть для того, чтобы получить эти растворы
при действии внешних электромагнитных полей, при высоких разведениях, содержащих наноассоциаты с аномальной электропроводностью, нужно было на каждом этапе проводить вот это вот самое интенсивное достаточно встряхивание этих препаратов. Значит, отсюда следует, что серийно разведенные сверхвысокие разведения отличаются от, по своим физико-химическим свойствам от чистого растворителя, даже когда концентрация активного вещества в них становится неизмеряемой практически. Отсюда следует, что гомеопатические лекарственные препараты являются комплексными динамическими системами, а никак не представляют из себя чистую воду. Гораздо меньше сделано с водно-спиртовыми растворами, но там те же самые результаты, в принципе, получаются. So that ultra-high dilution is not equal to water at all. То есть первый вопрос, второй вопрос, отличается по своим физико-химическим свойствам сверхвысокие разведения от растворителя. Ответ – да, отличаются и отличаются принципиально. And отсюда следует, что механистическая концепция ключ-замок, которая только единственная и признается сегодня в биологии, которая была принята в XIX веке, так сказать, на вооружение, не может объяснить, как сверхвысокие разведения могут, так сказать, могут оказывать биологическое действие и обладать другими формами активности. And of course, the question we usually, if we say, no, this concept doesn't work. So the another question, and what concept can work? How can they make any effect upon their targets? И возникает вопрос, если мы отвергли одну концепцию, то давайте нам немедленно другую, которая позволит нам объяснить, каким же образом они могут действовать на свои мишени. We can suggest another concept, the concept of the 21st century, which you yourself keep in your hands practically every day and many times a day. С аналогия с концепцией ключ-замок 21 века основана на резонансных взаимодействиях. И, возможно, она это и объясняет механизм действия гомеопатических лекарственных препаратов. So this is we never think that when we open a car which standing 100 meters from us using a key which you do not need to put into the keyhole and you can open only your car when 1,000 other cars standing around, you don't think about this resonance action. In fact, this is the physical resonance. Or here you use also, here is at least active key. There is a small battery. Here is a passive key. There is no battery at all, and you use this passive key when you go to metro. You don't need to find a keyhole in order to put there the card and just open the doors, which you can open only when your card is working. So the question: how passive key can work? It can work not because it is passive, but it has this key, has, as you could see, a magnetic strip on the on itself. И вот эти вот самые пассивные ключи, да, кредитные карточки или там талоны, карты для входа в метро, они содержат магнитную полоску на себе. And what you open with this key is an active target. И то, что вы открываете вашим ключом, это активная мишень. Она сама по себе должна обладать повышенной активностью. So if the battery is dead in your car, you will not open your car with this automatic key. Если батарея села в вашей машине, то придется использовать стандартное, так сказать, открывание дверей. Yes, if there is no light in the hotel, you will never open if there is a blackout, you will never open your door with this passive key. It needs to be activated by the hotel itself. So, in fact, from this it follows that active and selective action at a distance due to resonance interactions may emerge if the partners participating in them are far from equilibrium and represent oscillating entities.
То есть отсюда следует, что для того, чтобы вот эта новая концепция, но впервые нами осознанная новая концепция, начала работать, необходимо, чтобы как ключ, так и замок были активными в момент взаимодействия, были далеко от равновесия. That both key and the lock in the moment of the interaction through the ether, through the distance, they should be active. But how can be this homeopathic preparation, why it is active? So I'm just coming to approaching to the end of my talk, a lot of information, I understand, я, но я приближаюсь уже к концу. So, but I need just to show that this homeopathic preparation, which was obtained by succussion, the serial dilutions and so on, that it is not a some passive thing, it is not a passive key, it is an active key. So it, there is an energy which is stored and kept in this preparation. И то есть в гомеопатическом препарате сохранена какая-то энергия, или он может быть возбужден внешней энергией, как кредитная карточка возбуждается энергией банкомата. And what is known now, that вода на самом деле, в принципе, гетерогенная, what we were talking about, that water is a heterogeneous structure which consists of free, so to, more free water and water which is confined in nano associates, which from the theoretical point of view were called by Emilio Del Giudice and Giuseppe Preparata coherent domains. So these nano associates were predicted about 30 years ago by the theoretical concepts based on quantum physics by Preparata and Del Giudice. So water should contain these dispersed particles, coherent domains. Вода должна содержать вот эти вот частицы, которые называются когерентными доменами. И согласно теории препарата и Del Giudice, вот эти самые когерентные домены несут на своей поверхности очень слабо связанные электроны, электроны, которые могут легко, так сказать, оторваться от воды. И, а эти электроны могут перескочить от домена к какому-то акцептору этих электронов. And these electrons, being quasi-free, can leave this coherent domain or nano-associate and drop on some acceptor of electrons, which is called oxidizer. И наноассоциаты, которые было показано уже экспериментально, оказываются заряженными отрицательно, и что и следовало бы ожидать от этих когерентных доменов. So nano-associates or coherent domains are experimentally shown to be negatively charged. What is negatively charged? They carry electrons which can be donated. And these electrons can drop from nano-associate to the best acceptor of electrons, that is oxygen. И эти электроны могут соскочить с наноассоциата на лучший акцептор электронов, которым является кислород, который всегда... There is no water without oxygen. There is never water without oxygen, because water is H2O, and water splits into H and OH, and there is from OH you can get O and so on. And so due to succussion especially, и особенно благодаря встряхиванию интенсивного воды, в воде начинают появляться активные формы кислорода. The reactive oxygen species should originate in water, and these reactive oxygen species should interact with each other. И эти активные формы кислорода, находящиеся в воде, они обязаны быстро очень взаимодействовать друг с другом. They interact with each other like hydrogen with a hydroxyl radical. They very fast interact back and give not back only water, but they give 5 electron volts of energy.
other recombination of radicals give other energy portions. So from this follows that water is a charged, really charged substance. Water is just a nest for internal electromagnetic field. То есть, другими словами, вода, любая практически вода в той или иной степени заряжена, и она заряжена электромагнитной энергией, и эта электромагнитная энергия непрерывно в этой воде возникает, непрерывно расходуется. То есть вода — это есть like, again, returning to analogy with clouds, usual water is like a thunderstorm cloud, but before thunderstorm starts. То есть, если вернуться к аналогии с облаками, то вода обычная содержит не просто облака, но иногда и грозовые облака. И из этих грозовых облаков может освобождаться гигантское количество энергии под действием легких внешних факторов. So this energy is released from water. It doesn't readily dissipate into heat. Like from the thunderstorm, you can get a bolt, but not a lot of heat. You get tremendous quantity of light, but not a boiling of everything around thunderstorm. So this water, this energy doesn't dissipate, and into heat, it may be used for excitation of nanoassociates present in ultra-high dilution and reactive oxygen species. So you have continuously oscillating electromagnetic field. В воде непрерывно присутствует постоянно осциллирующее электромагнитное поле, and when it is oscillating, this is the major condition for resonance. А когда электромагнитное поле осциллирует, это и есть главное условие резонансных взаимодействий. So that's this reactive oxygen species emergence, disappearance, появление, исчезновение активных форм кислорода в воде придает колебательную природу тем полям, которые возникают. И таким образом эта система превращается в источник осциллирующих электромагнитных полей. Таким образом, дисперсные водные системы, в частности, сверхвысокие разведения, которые получаются, I pay you attention, with always with succussion, which gives increases the quantity of these radicals in water, and this is experimentally shown. Они могут служить как источниками, так и приемниками колебательных сигналов в очень широком диапазоне электромагнитных колебаний. From 10-15 Hz, from ultraviolet light to, in fact, radio frequencies. От ультрафиолетового света даже до радиочастот. И это свойство водных систем, подвергнутых вот этому, так сказать, воздействию, может быть необходимым и достаточным условием для того, чтобы гомеопатические препараты оказывали свое действие на мишени, которые сами из себя представляют неравновесные системы, и на, в частности, на живые системы, ну и, в общем, на самом деле и на человека. So this is, from my point of view, this is the homeopathic remedies do not contradict any laws of physics and chemistry. They are based on a very stable laws of physics and chemistry. И отсюда все, что я вам излагал, мне кажется, что отсюда следует с очевидностью, что гомеопатические свойства гомеопатических препаратов совершенно не противоречат законам физики и химии и биологии, между прочим, только они основываются не на тех законах физики, химии и биологии, которые, так сказать, прописаны в сегодняшних учебниках физики и химии и биологии. So the textbooks knowledge should be probably revised, not the attitude to homeopathy. But as again returning to homeopathy as an art, as a medical art, in fact, I am not. I will not defend homeopathy in general.
I will defend medical doctors who are very artistic homeopaths. Я не буду защищать гомеопатию как таковую, потому что это искусство. You cannot defend say just singing, because though I don't like rock music, for example, and they don't live long, as Konstantin has shown. You see, I like classical music, and you can live longer. So as regards homeopathy, и проблемы уже медицинской гомеопатии, клинической эффективности гомеопатии, то клиническая эффективность гомеопатических препаратов должна обсуждаться в медицинском сообществе между врачами, которые обладают опытом, практикой и так далее. И только они должны забыть о том, что гомеопатия – это выдумка, это она не основана ни на каких законах физики и химии, у нее не менее прочные основания физические и химические, чем у хирургии, которая основана на сопромате. So homeopathy from point of science is based not on less solid foundation as surgery, which is based on physical science, which is called material science. So you should know the properties of materials, and you can do surgery if you cannot do surgery without knowing the properties of material. So that's what I wanted to tell you. Это то, что я вам хотел сказать. And thank you very much. And I would like to show you, yes, the last slide. That is Alexander Иванович Коновалов with his very, very small group. There are only, so he's Ирина Сергеевна Рышкина, his most close associate. So this photo was taken half a year and a half ago. Unfortunately, he is not very in a good state of health, but still very, very clear mind and very active. Но, к сожалению, Александр Иванович Коновалов, 85 лет исполнилось вот в этом году. К сожалению, он не там в лучшем состоянии здоровья, но тем не менее активен, продуктивен. And like Konstantin has shown in his presentation, I'm pretty sure that he will live at least 10 years more, because he is top-level scientist. Я уверен, исходя из того, что Konstantin нам рассказал в своей первой лекции, что он еще лет 10 проживет, дай бог ему здоровья, потому что он чрезвычайно активный ученый и академик. Okay, thank you so much. Thank you. Wonderful presentation as usual. Прекрасная презентация. Спасибо большое, Володя. Это действительно очень мощные данные. Okay, so now after this big piece of science, of course we need to digest it. Ну и теперь после такой вот мощной научной информации, конечно, надо ее переварить. So now we have break, lunch break, for an hour and a half. So please come here back at 2:30. Yes, and I should tell you that in the nearest building there are several restaurants. So around there are different cafes, and it's beautiful weather. So you can choose either to go eat or to go just to get some fresh air. Ну и поэтому кругом тут ресторанчики, кафе, прекрасно.